Всем привет! Показываю, как я избавился от скрипа открывания и закрывания багажника. Также этот скрип был при езде. На данный момент все уже устранено. Проблема оказалась в оси и гайках. Вот сюда ВДшка нужно залить, сюда. И вот багажник открываю, вот это вот внутреннее, тоже все желательно залить. И скрип уйдет с левой и с правой стороны. Также желательно дуги, чем-то их закрепить. И вот сюда надеть пыльник рулевого наконечника. И скрип у вас не будет.